23 грудня у Марганецькому гірничозбагачему комбінаті відбулася чергова оперативна нарада керівників цехів та підрозділів ПАТ МГЗК на чолі з головою управління Олександром Зіліберманом. З тим, як підприємство, спрацювало за 22 дні грудня. Присутніх знайомив заступник голови правління з виробництва Валерій Заяць. Показателі по комбінату – завалка за 22 дні плюс 7800 тонн. производство концентрата плюс 3100 тонн. Добыча руды плюс 18 700. Проходка горных выработок плюс 34,3 погонных метра. Скрышные работы минус 93,1 тысячи метров кубических. Переэкскавация минус 75 тысяч метров кубических. По ЦК работаем следующим образом. Шахта 3.5 выполняет все плановые показатели как по добыче, так и по проходке горных выработок. Таким образом, на сегодняшний день мы имеем 3300 тонн плюса по шахте 3.5 и плюс 11,1 метра плюса по проходческим работам шахты 3.5. Основные задачи. Это выполнение графика монтажа 4-го южного БИС. На данный момент все ладится. месту монтажа доставлен компайн КДР, ведутся работы по доставке оборудования лента ставка ДР. Одна из основных задач это обеспечить безболезненный перемонтаж восточного откаточного в январе месяце и переход бригады восточного, с восточного откаточного номер один на 4 южный бит. Шахта номер 8 также выполнила все плановые показатели как по добыче руды, так и по проходке горных выработок. При этом классический сфер выполнения сделали перемонтаж забойного комплекса. По руды на сегодняшний день по шахте 900 тонн плюса, по проходке горных выработок 9,5 метров плюса. Запущен в работу на данный момент главный вентиляционный штрек. 22-12 проведена комиссионная приемка его в эксплуатацию. На данный момент штрек имеет определенные негативные горно геологические условия. Поэтому сейчас разрабатывается мероприятие и будем рассматривать, как работать этим забоем в дальнейшем, по итогам месяца. Шахта 9.10 выполнила все плановые показатели как по добыче, так и по проходке горных выработок. Таким образом, шахта 9.10 на сегодняшний день имеет полторы тысячи плюса Обрахотки горних вироботок має 13,5 метрів плюса. Особливо занепокоєність викликає робота шахти 14-15, яка має суттєвий мінус з видобутку руди, а також відставання грушівського кар'єру з конвейерного розкриття та переекскавації. Слід, що організація труда на даний момент на шахті 14-15 знаходиться на дуже низькому рівні, так як із чотирьох очисних бригадів, бригад три бригади знаходяться в мінусі. Таким образом ставится под большой вопрос выполнение месячного плана по шахте 14-15. Но при этом не все потеряно, надо бороться за план и выходить на 100%. Заступник голови правління з управлінням персоналом Андрій Палямар детально зупинився на питаннях реалізації путівок до санаторію-профілакторію комбінату, в якому 3 січня відбудеться заїзд, а також на перевірці лікарняного режиму та роботі з часто дотривало хворіючими працівниками. Інформація по реалізації путівок санаторії профілакторії заїзд 3 января. Я хочу сказати спасибо тим подрозділи, які мене вислухали і роботу вже виполнені в повному обйомі. хочу обратить внимание Шаг 3.5, еще необходимо 5 заявлений, 14, 15, 10, 9, 10, одно заявление, Рожка КРИ, один человек, Ов 3 автоцех 2 ШТЦ-1. И обращаю внимание начальников подразделений, по которым вообще э, пока никакой подвижки нет. Это цех охраны здоровья, ЦСП, ОСЭК, энергомехаппаратурия и в лаборатории защиты водного точного Время идет, начало заезда уже скоро. По проверке больничного режима. В настоящий момент, то есть по состоянию на 23 декабря, предоставлено мне 182 акта проверки больничного режима. При том, что средний уровень, который достигался в последнее время, был в районе 250 человек обращаю внимание о том, что необходимо интенсифицировать работу автоцеху, русскому карьеру, ремонтно-строительному цеху, шахте 1415, шахте 9 -10. Обращаю внимание на примере шахты 14-15, Предоставлено 8 актов проверки больничного режима. Я не криминалист, но ощущение, что составлялись единовременно, сели и написали под копирочку одним почерком с одной формулировкой. 8 человек проверяли и ни одного из этих восьми на момент проверки дома не было. Без указания каких-то выводов, комиссии, оформлено несколько, не по форме и так далее, поэтому форму можно будет зайти забрать. Було заслухано доповіді щодо стабілізації виробничої ситуації керівників Грущівського кар'єру Віктора Ємельянова та начальника Грушівської збагачувальної фабрики Артема Свиста. Головний механік підприємства Роман Зленка та заступник головного енергетика ПатмГЗК Дмитро Третяк детально зупинилися на ремонтах, що проводяться у цехах комбінату. Тридцять п'ята п'ятерочна машина, то що я сказав, хочуть монтаж із трьох показної ванни та буде на мар. Конверт Ремонт стало конвейера. Э, ремонт выполнен частично. Э, вот эту вот работу переносим на февраль месяц. Выполнение работы до конца февраля. ЛК-33. Работы ведутся э, в графике. На сегодня зато на приводная станция примонтирован Один приводной барабан до конца недели. В конце концов, второй барабан, чем планируем эти работы провести Своє бачення, с Алавмарой. Свое бачення, освітнє, своєчасне та якісне ремонтов в обладнанні и голова управління Олександр Зельберман. Ни одна техника, ни один механизм не должен эксплуатироваться с нарушением Есть нарушение, отключил все, пока не будут устранены все замечания. Понятно. Мы так не наработаемся, не хватит ни снабжения не хватит, ни ремонтников. Смотрите, какие объемы работ. Бешеные. А вы думаете, легко заменить меч на валу? Казалось бы, что там, шесть болтов. Вкинул, выкинул. А попробую их срезать, нарезать резьбы, обтянуться и на пупа все сделать. Безумовно, в справі дрібниць не існує. Отже, завдання поставлено. Бажаємо вам вдалого завершення виробничого року.